Модели автомобилей обычно дарят людям, которые как-то связаны с этой техникой. Например, бывшему военному, водителю, механику или человеку, который много лет поездил именно на такой машине. Но на этот раз повод оказался совершенно другим. Эту модель я сделала в подарок на свадьбу. Причем в качестве свадебного автомобиля выбрали не лимузин, не красивую ретро-машину и даже не белую «Волгу», а самую настоящую буханку. Как оказалось, даже обычный УАЗ можно превратить в очень необычный и очень трогательный свадебный подарок. И для этого мне предстояло не просто собрать модель из коробки, нужно было изменить стандартную окраску, сделать пассажирскую версию автомобиля, добавить праздничную бахрому и, конечно же, установить на крышу золотые свадебные кольца. Причем кольца я решила не покупать и даже не моделировать вручную. Их для меня создала китайская нейросеть. И, честно говоря, именно эта деталь стала для меня одной из самых интересных частей всей работы, потому что несколько лет назад подобное украшение пришлось бы долго вырезать, лепить или же скручивать из проволоки. Но до колец, конечно, нужно еще добраться, потому что началось все с совершенно обычной коробки от фирмы «Звезда». Внутри находится классическая модель УАЗ-3909 в 35 масштабе. И эта модель давно известна, по ней уже снято множество обзоров, распаковок, и поэтому в этом видео я не буду останавливаться на каждой детали, но есть один нюанс, о котором почему-то далеко не все говорят в своих обзорах. Посмотрите на эту заднюю часть кузова. После соединения боковин здесь остается хорошо заметный стык, а на пластиковой модели он выглядит как глубокая линия, словно кузов буханки собрали из нескольких отдельных коробок и забыли их нормально соединить. На настоящей машине такого шва, конечно же, нет. И поэтому этот стык достаточно заметный, особенно после покраски светлой краской, поэтому его обязательно нужно зашпаклевать. И для этой работы я использую обычную шпаклевку. Ну а пока кузов сох, я занялась шасси. Здесь все достаточно просто и традиционно. Вначале я собираю раму, затем устанавливаю элементы подвески и мосты. Поскольку буханка полноприводная, у нее два ведущих моста, передний и задний. При сборке важно следить за тем, чтобы все детали располагались ровно. Если один мост будет приклеен под небольшим углом, позже модель может стоять на 3 колесах, а 4 будет висеть в воздухе. Особенно обидно будет заметно уже это после сборки и окраски, и это очень неприятный момент. И именно поэтому я периодически ставила раму на ровную поверхность и проверяла, чтобы все точки крепления находились на одном уровне. Ну а после сборки ходовой части можно было переходить уже к самой заметной особенности этой модели. Это его необычные окраски. Заказчик сразу попросил меня сделать нестандартную зеленую буханку, а в качестве примера он прислал мне фотографию юбилейной версии УАЗа с белой верхней частью кузова и красивым бирюзово-зеленым низом. И выглядела такая машина действительно очень необычно. Если обычная зеленая буханка у нас ассоциируется с армией, охотой, рыбалкой или же бездорожьем, то эта окраска сразу делала модель более добрым, нарядным и даже немножко игрушечным. И для свадебного подарка это практически идеальный вариант. Первым делом я полностью окрасила кузов в белый цвет, и для этого я использовала белую краску от фирмы Мачете. И на этом этапе впервые стало понятно, что идея действительно работает. Эта машина вполне могла бы быть свадебной. И еще одно изменение коснулось задней части кузова. В стандартной версии модели производитель предлагает закрывать боковые окна металлическими панелями. И получается грузопассажирский или же практически грузовой вариант буханки. Но для свадебной машины мне хотелось сделать ее более легкой и нарядной. И поэтому металлические заглушки я устанавливать не стала, а вместо них решила я оставить полноценные окна. Диски я покрасила в белый цвет, как на оригинальной юбилейной буханке. Белые диски оказались очень важной деталью. Если бы я их оставила черными или же металлическими, модель сразу бы потеряла часть своего праздничного образа. Ну а после высыхания краски я надела резиновые покрышки. Затем я перешла к передней части автомобиля. Решетка радиатора тоже должна быть белой, но если просто покрасить ее светлой краской, то все ячейки и углубления практически исчезнут. Деталь будет выглядеть как сплошной белый кусок пластика. Чтобы добавить объема, я использовала черную смывку. Я аккуратно нанесла ее в углубление решетки, а лишнее я убрала с выступающих частей. После этого сразу появилась тень, и ячейки стали хорошо заметны, а сама решетка стала выглядеть намного реалистичнее, практически как на настоящей машине. Ну а перед установкой прозрачных фар я прорисовала внутреннюю часть металлическим маркером от фирмы Мачете. Металлическая поверхность за прозрачным стеклом начинает отражать свет, а фара уже не выглядит как просто приклеенный кусочек прозрачного пластика. У буханки сразу появились глазки,
А за кадром я также и покрасила дверные ручки, петли и другие мелкие элементы фурнитуры. Черной краской я выделила резиновые уплотнители вокруг окон. На первый взгляд это небольшая деталь, но именно черные рамки отделяют стекло от кузова и делают остекление намного выразительнее. Ну а если оставить уплотнители в цвет кузова, окна будут выглядеть так, словно их просто нарисовали поверх пластика. Также я подготовила передние и задние фонари. А для них я использовала красные, оранжевые и металлические оттенки. Чем аккуратнее будут сделаны эти мелочи, тем живее получится вся модель. И дальше можно будет постепенно соединять все крупные части. На раму я установила топливные баки. Кстати, у буханки их целых два. Именно поэтому горловины топливных баков находятся с двух сторон кузова. Причем сами баки могут отличаться по объему. И подобная конструкция встречается не только у буханки, но также у других автомобилей УАЗ. После установки баков я примерила кузов к раме. Это тоже очень важный момент. Лучше несколько раз проверить, как детали соединяются между собой, прежде чем наносить клей. И когда я убедилась, что все ровно, аккуратно, я зафиксировала кузов на шасси суперклеем. Можно сказать, в этот момент у меня и произошла первая модельная свадьба. Рама наконец соединилась с кузовом. И затем я установила выхлопную систему. Здесь самое сложное – это правильно продеть трубу между элементами рамы и подвески. После глушителя я установила запасное колесо. И вот базовая модель была практически готова. Но пока что это просто красивая юбилейная буханка. Чтобы она стала настоящей свадебной машиной, нужно добавить украшения. Мне нужно украсить переднюю часть пышной бахромой или мишурой. Найти готовый материал подходящего размера оказалось не так просто, и поэтому я решила сделать бахрому самостоятельно. И для этого я взяла обычные нитки для макраме и коктейльную трубочку. Коктейльная трубочка – это предмет вполне себе свадебный, и поэтому можно сказать, что даже инструмент соответствовал тематике проекта. Нитки я начала наматывать вокруг трубочки, слегка фиксируя их суперклеем. А когда конструкция подсохла, я аккуратно разрезала трубочку и начала разделять волокна. Постепенно получилась небольшая пушистая лента, и она действительно стала напоминать миниатюрную бахрому или праздничную мишуру. Разумеется, сначала она была слишком длинной и лохматой, поэтому мне пришлось ее подстричь и причесать. И здесь я почувствовала себя уже не моделистом, а парикмахером для буханки. Но главной свадебной деталью должны стать кольца на крыше, и без них автомобиль мог выглядеть просто как нарядный юбилейный. А золотые кольца сразу объясняют, для кого была создана такая модель. Сначала я думала сделать их из медной проволоки, и теоретически можно согнуть два кольца, соединить их между собой и добавить декоративное основание. Но в 35-м масштабе это оказалось достаточно тонко и кропотливо. И тогда я решила использовать способ, который уже испытывала на одном из своих прошлых видео. Я нашла в интернете фотографию похожих свадебных колец и загрузила ее в китайскую нейросеть Хуньянь. Эта нейросеть умеет создавать трехмерные модели по обычным изображениям. Я загрузила обычную картинку, а нейросеть попыталась самостоятельно понять форму объекта и создать STL-файл. Затем покрыла кольцо золотой краской, и вот здесь у меня появился вопрос. На украшениях одно кольцо немножко крупнее другого. По логике, большее кольцо может символизировать кольцо жениха, ну а поменьше – кольцо невесты. И все же, какое из них должно находиться справа, а какое слева? Мне кажется, что у этого расположения должен быть определенный свадебный смысл или же традиция. Напишите в комментариях, знаете ли вы это правило. Большое кольцо должно быть справа или все-таки слева? Я определила вот так. Посмотрим, сколько среди вас специалистов не только по моделям, но и по свадебным традициям. Возможно, когда-нибудь мне пришлют фотографию или видео вручения этого подарка. А пока остается только пожелать молодоженам самого главного. Советом, да и любовь. Пусть их семейная жизнь будет такой же крепкой, как рама у этого УАЗа. Всем удачных моделей, необычных идей и побольше поводов создавать подарки.